Ребята, всем привет! В общем, уже весь апрель я снова на дефиците калорий, худею, вес медленно, но верно идет вниз, объемы еще идут быстрее. Вот. Но, собственно, разговор не об этом, а о том, что здесь я раньше храпел очень сильно в любом положении, когда спал на боку, на любом боку, на животе, на спине храпел. Вот. И здесь недавно заметили то, что я совсем перестал храпеть. Хоть на спине, хоть на боку вообще не храплю. То есть вот минус 35 килограммов на сегодня занятия спортом вот избавили меня полностью от храпа во сне.